Всем привет, друзья! Канал Час Рыбака, и я Олег снова с вами. Сегодня мы на Клязьме. Дошел на старое место и хотел уже бежать туда, где поймал вот голавлика хорошего. И недавно я там был еще раз и видел еще более крупного. Но только я подошел сюда, здесь вот прям вышел такой голавлина, тоже опять неплохой. Скажете, у тебя все здоровые, да, в общем, хороший, здоровый голавль, не знаю, вот так вот вдоль, поверху прошел и куда-то скрылся. Я решил не бежать туда, а именно сейчас зафиксироваться в этом месте, как-то встать в растительность, чтобы он меня особо не видел, ну и попробую я его, не знаю, что получится. Сами знаете, охота на головля, она такая, что не предугадать. Ну все, не теряем время, начнем рыбалку. У меня сегодня комплект, значит, опять же Альдебаран 22 и Stream King палочка. Ну, шнур Яматоя 0,6 PE по японской классификации. Все, начнем. Не знаю, начну, наверное, все-таки я с поверхностных приманок. Скорее всего, это, наверное, я сейчас хоп сразу поставлю. Ну, и буду постепенно пробовать что-нибудь еще. По крайней мере, на этом месте. Есть. Еще раз. Есть, ребята. Сидит. Сидит головень. Отлично. Отлично. Не очень большой. Да и ладненько. Нам такого хватит. Сейчас я вам покажу быстро. Вот, ребят, вот такой красавчик. Сейчас я попробую аккуратненько освободить. Подожди. Ой, молоко у него бьется. Слушайте. У него нерест, а? Сейчас, братишка, подожди. Сейчас. Оп. Ребята, помучаю немножко. Вот он, головень такой вот. Небольшой. Отлично. Ну что, ребят, сегодня 21 июня, и вот у меня уже первый голавлик есть. У меня прям такие планы еще поймать. Ну, потому что сначала поклевка была, он потянулся, и потом еще одна поклевка, я его поймал. То есть и он здесь не один. И клюнул не тот, который выходил, блин, здесь покрупнее. Сейчас еще раз попытаюсь. Не знаю, вот опять вот эта камера, которую я сейчас смотрю, да, не сняла поклевку. А вот эта вот камера сняла все. Так что, слава богу, вы это увидите. Что, продолжаем, ребята.
какая-то трава. Ну, лавки есть. Вдоль травки, под травкой стоят. Углерод прямо рядом с травкой идет. Нет, что-то не хотят никак. Солнышко скрылось. Головень спрятался. Вышел, ребятки. Вышел головлина, я его видел. Здоровый лось. И походу где-то в перекате стоит. Никакого у нас с ним взаимопонимания нет. Не признает меня со своего головля. Ну давай. Давай. Там и два таких лося. Пошел. И ушел, скотина. Второй стоит на струе. Бля, какой же он здоровый. Опа, какой-то еще один. Небольшой. Не взял. И большой пошел. Пошел. Сука. Хотел яблочко съесть, и солнышко вышло. Солнышко мне нужно. Это шлот. Нет, давай. Выходи, мы сейчас закинем. Сейчас поймаем на табак. Где вот? О, король вышел. Идет. Бля, подошел к нему. Есть! И сошел, блин, скотина. Блядь, вы видели? Клюнул на табак. Ёхарный бомбай. Как так мог сойти? Бля. Я его потянул, я его видел, блин. Ждем солнышко. Не вижу я их, не вижу. Спрятались. Надя. Подразню.
Вон. Есть какой-то идет. Не вижу их, заныкались они. У них вот здесь вот ямка, короче. Прям под берегом. Итак, друзья, сегодня я, наверное, часов 5, а то и 6, в общем, полазил по речке. Что значит полазил? Половил на этом месте, поймал здесь головля, видел здесь еще сход, поклевку, да, ушел туда дальше. Там, значит, нашел вот таких опять огромных головлей, которые выходили, в конце концов один соблазнился на табак. Вот такой есть воблерок, типа жук, вот, с силиконовым ножкой, сакуровский, что ли, он, не знаю. Вот, потянул, ну и тоже сошел он. И все, и потом я их вымучивал, такие огромные, блин, не знаю, что в таких случаях делать. Ну, что только я не перепробовал, и блесны, и воблеры поверхностные, и, блин, такие с заглублением, и, блин, несколько видов у меня силиконовых тараканов. Ничего. Все равно я этим днем доволен. То есть у меня столько эмоций, конечно, там такие туши плавают, я их все равно потом поймаю. Вот. Ну, сегодня один голавль есть. Это уже большой плюс для моей Клязьмы. Вот. Хотел сказать еще огромное спасибо тем, кто проспонсировал покупку нового микрофона. Вот, спасибо, ребята, благодарю. Ну и всем пока, ни хвоста, ни чешуи. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Ну, а я продолжаю снимать для вас.